Нью-йоркский музыкант исполнил песню Егора Летова прямо на улице. Уроженец Бруклина Чейз Уинтерс играет песню Земфиры, Бориса Гребенщикова, Би-2, Ленинграда и Гражданской обороны. Как-то россияне в Нью-Йорке попросили его исполнить любимую российскую песню, и он сыграл «Все идет по плану» омской группы. Кстати, Чейз учил русский язык сам по онлайн-курсам и сериалам. Пока произношение не очень, но получается весьма эмоционально. Я купил жарко Корея, там тоже хорошо, там товарищ Кимир Сен, там тоже что у нас. Я уверен, что у них то же самое, и все идет по плану.